Нужен твой велосипед. Тогда сработает. Люди умирают, понимаешь? Это спасет всех. Убери это с глаз долой. Пап, Убери это! Убери с глаз долой! я в этом разбираюсь, в отличие от тебя. Иди сюда. Папа! С этих пор встанешь со мной с утра пораньше и топаешь помогать в поле. Забудь о школе, о библиотеке, чтобы ноги твоей там больше не было. Держишь?